Мы пришли в кинушку, и мы одни. Почти 1,5 человека там сидит. Я думала, что когда детки вырастут, мы перестанем ходить на мультики. Но мы на мультике. Да еще на каком? Шондашип. Вот так. Засасывает. Не можешь избавиться от своих дурных привычек. Ходить на мультики. Раньше я ходила в кино, чтобы развлекаться, а теперь я хожу, чтобы отдыхать. Развлечений на ютубе можно дома много посмотреть. В киношку за моральным отдыхом. Мы все просто обожаем этот мультик. Такой классный. Шондашип. Мультик был без слов. Обалдеть. Мозги отдохнули от потока информации.